Ребята, всем привет! Сегодня на обзоре будет вот такой вал. Это вал от деревообрабатывающего станка. Что значит с ним случилось? А с ним случилось вот что. Разбита шпонка, это видно, и просажена сама посадка под подшипник. Вот. Что я буду делать? Я буду все это заваривать, наваривать на весь вал, а батя будет все это протачивать, то есть восстанавливать вал будем. Так, ребят, процесс проточки после сварки я не снимал, батя делал на другом станке. Вот, сейчас идет фрезеровка шпоночного паза глубиной 4,2 миллиметра. Вот так вот батя его зафиксировал. Там лежит подкладка. Ну, здесь в песках. Да, и здесь домкратик распер. Вот так получается. Все, паз фрезернули. Шпоночку на место поставил батя. Так, давай поподеваю вот эту втулку. Вставай сюда, или тебе удобно там? И все, вот так вот она заезжает. Самая посадка нужна. А, все, вал тут уже. Ага. Ага. Наверное, пап, не за это. Не, все нормально, само так. Не вставляй, все равно снимать им, наверное. Все. Вот так вот, ребята, отремонтировали вот этот вал. Вот это, еще раз повторюсь, от деревообрабатывающего станка. Четырехстороннего от большого. Вот. Суть такова, то что такой большой вал можно отремонтировать. У кого ломается, не попадете на деньги, попадете на ремонт. Все, ребят, кому понравился видосик, ставим лайки, пишем комментарии и обязательно подписка на канал. 15 тысяч, даже больше, наверное. Вот.